учиться только после того, как я должен был сдать окончательные экзамены в школе. Выпускной экзамен, да. Только тогда я очнулся, что, слушай, прогулял всю жизнь. Но, слава Богу, после того Бог меня спас, и я покаялся. Вот, после покаяния я уже конкретно уже очнулся. Вот, поэтому я никогда не был отличником лично до покаяния. Но после покаяния как раз я поступил в университет. Тогда я уже слышал, вернее, считал, что вы будете главой, а не хвостом. Первым, а не последним. Тогда я сказал, если вот такое дело, значит все. Бог сказал, по крайней мере, я не хочу его подводить и себя тоже позорить. И я начал учиться и стать на обетование. И оказывается, там, где тяжелее всего быть отличником, в университете. И когда я начал заниматься, я понял, что, слушай, оказывается, что отличником не рождаются. Я никогда этого не знал. Я думал, что некоторые умные рождаются, некоторые просто средние, а некоторые вообще тупыми. Серьезно, я не думал, что все одинаковые рождаются. Может быть, кто-то из вас так и думает, что кто-то рождается умными, отличниками. Раньше тоже думали, да? Я точно только так и думал раньше. Вы знаете, в каждой классе всегда есть какие-то 1, 2, 3, которые, супер отличники, да? В каждой школе всегда есть такие, на которые указывают пальцы, равняются. Я думал, что мне же не дано вот таким быть. Но я точно знал, что они просто какие-то ненормальные ребята. Да, от мира сего. Оказывается, все от мира сего, оказывается. И когда я уже поступил в университет, а в университет, особенно когда отобрают просто, я учился, там было из 99 стран мира, отличников со всего мира. То получается не только уже, в университете уже. В школе я не был отличником, я просто так еле-еле закончил. Самое главное для меня это был в десятку. То есть у нас есть такое понятие десятка. То есть, допустим, 30 студентов в классе, а я, 6-й, 5-й, 8-й. Да, войти в десятку. Так, это значит, не лучше и не плохой, какая разница, средним. Поэтому я написал эту книгу. Твой враг под именем быть средним. У меня есть такая книжка. Вот. Но когда я уже в университете, там, где тяжелее всего, там, где по-русски нужно было учиться, там, где нужно было сдавать экзамены по-русски, там, где, в отличие от моей страны, мы сдавали экзамены письменно. А тут надо было экзамены сдавать устно, еще и язык без языка практически. Вот. Именно там, с Божьей помощью, когда я уже в Бога уверовал, когда я уже стал в обетовании, что мы будем умнее наших учителей, и что мы будем первыми, не последними, главой, а не хвостом, именно тогда из 99 стран мира, отличников со всего мира, именно тогда я стал лучшим. Потому что я начал заниматься, начал верить Богу, и я дошло до меня, а люди другие начали на меня смотреть, как на ненормальные, как не с того мира, да? Но я-то знал, что я тоже на других вот так смотрел раньше. И включая те, на кого я так смотрел раньше, они теперь уже сами не понимают, сами смотрят сдалека, как будто я уже теперь герой. Но я понимал, что когда я понял, что произошло, когда я был в школе, я гулял. Никогда не выполнял домашние задания. Никогда даже не открывал тетради. Когда я после школы, как забросил сумку, так и до завтра. Я был таким хулиганом. Я только пошел гулять и все. Играть в футбол или что-то такое. Я никогда не помню, чтобы раз выполнил какие-то, может быть, изредка как-то, да.
Atak ni tijelo bela выбивать моя какие-то. Но наоборот, когда я уже в университет поступил, а эти ребята всегда учились, выполняли домашние задания, у некоторых из них даже были дополнительные учителя или как репетиторы и так далее. А я даже не знал, что такие существуют. Гуляю себе, я сам удивляюсь, как я перехожу с одного класса на другой. Никогда не учился и сдаю экзамены, и все равно пропадаю в десятку какой-то, и чудеса какие-то. Я сижу в классе, только то, что я запоминаю, все. Не запомнили ничего, не считаю, вообще никогда. До 7 класса я вообще никогда не считал для экзамена. Даже не понимал, что экзамен начинается до завтра. Только, обычно же у нас экзамен, я не знаю, как у вас здесь, когда нужно экзамены, или должна быть конец класса, чтобы перейти в другой класс. Нужно за 2 недели надо начинать говорить, конец сессии приходит, или конец семестра приходит, и что экзамены какие-то будут, да? Какие-то темы давать, какие-то направления. Бывает так у вас такое, чтобы готовиться к экзаменам. Вот, а я, не за счет темы, чтобы готовиться к экзаменам, информация, просто информация, что через 2 недели будет конец, будет экзамен, нужно начинать сдавать экзамены, сессии. Да, сейчас сессия начинается. Вот я сижу в зале и так далее, прихожу каждый день, не пропускаю, но я не знаю, когда сессия начинается. Только когда завтра уже сессия, уже говорят, завтра экзамен. Я говорю, да? А другие уже готовятся за 2 месяца. Я говорю, а какой предмет там будет? Я даже не знаю, какой предмет будет экзамен. И все равно иду туда, говорю, хорошо, только вот так сдавал, вот так, как я учился в школе. И я потом в университете понял, что и как я мог вообще так учиться, и все равно закончил. И, наверное, какой-то потенциал был. Да, и я потом думал, это потенциал надо развивать, значит. И я начал говорить, если я даже тогда никогда ничего не учил, теперь я буду как раз учиться. Я начал с 1 курса в университете по 6 часов в библиотеке проводить. 6 часов. Я стал серьезный такой, потому что я уже спокойный, уже девушек не нужны, уже дискотеки тоже не нужны. Уже, все эти ерунду, чем я занимался раньше, уже не важны для меня. Я уже был верующим. Поэтому после университета я сразу в библиотеке. И я заметил, все эти ребята, которые раньше были отличниками в школе и так далее, которые тоже только учились, репетиторами работали, домашние задания выполняли. Наоборот, когда мы поступили уже в университет, они расслабились. Они уже думали, что мы уже в университете, они начинают за девчонками смотреть, за парнями, да, и курить, что-то такое. А как раз в это время я спасся. Вы понимаете, как получилось? Я стал серьезным. Получается, они все начали смотреть на меня, как на Бога. Это потому что я учился. Они тоже учились, но уже не так, как они были. И я понял, чтобы быть лучшим в этом мире вообще-то, не надо быть Wonder Kingdom, или как это? Wonder Kingdom. Не надо быть Wonder Kingdom. Надо просто приложить усилия чуть-чуть. Потому что в этом мире мало вообще людей, кто вообще к чему-то прилагает силы. Все люди поверхностно делают вещи. Но если вы найдете хотя бы одного, кто приложит малую или маленькую силу в чем-то, он становится лучше. И то же самое среди вас здесь. Не потому что кто-то глупее другие, а потому что кто-то работает больше, чем другого. Это непонятно? Окей. Господь, научи нас сегодня. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Хочу проповедовать вам сегодня на тему. Я думаю, что я это написал в одной из моих книг. Я думаю, я об этом написал, по-моему, служение помазания пастора. Я не помню, по-моему, да. Но я хочу говорить вам о тех проблемах, которые встречаются на пути лидера. Если вы хотите быть лидером,
какими проблемами вам придется сталкиваться? Как лучше это назвать? Проблемы в лидерстве, да? Или как? Как лучше? Не то, что, да, трудности, да, молодец, вот, трудности. Но не только жизнь лидера, нет, это совсем другое значение. Не в жизни лидера, и даже не на пути лидера. А вот трудности лидерства, может быть так, или трудности в лидерстве, то есть процессы. То есть мы уже сказали, как быть лидером и так далее. Но быть лидером это не просто должность. Лидерство это деятельность, это действие, это занятие. В этом занятии с какими трудностями вам придется столкнуться? Непонятно вам? То есть с какими трудностями лидеры сталкиваются в исполнении своей должностной обязанности? Конечно, если мы говорим о христианском лидерстве, то прежде всего вы будете сталкиваться с такими проблемами. Первое, как мы называем, если вы будете особенно лидер, не просто маленький лидер, а лидер большого масштаба в христианстве, у вас будут проблемы, доктринальные проблемы. Вы будете сталкиваться с проблемами доктрины. То есть споры, разные мнения у разных людей, которые будут задавать вопросы, спорить о том, что вот ты не так говоришь, это не так написано. Разногласие доктрина. То есть разные понимания Священного Писания, разные понимания Бога, разные взгляды на Священное Писание. И вы будете это сталкиваться с этим, даже особенно живя в православной стране. Потому что православные будут вот так говорить, а католики еще по-другому, да. И вы как лидер придется объяснить не только противникам, как это должно выглядеть, но вам как лидер, именно к вам придут ваши подопечные, чтобы задавать вам вопросы. Вот так говорят мои соседи. Вот папа так сказал, мама так сказала. Вот соседи так говорят. А вот как вы считаете, или как в Библии написано. Так что как лидеры готовьте отвечать на вопросы. Непонятно, что я это говорю? То есть будут разные библейские доктринальные вопросы. Для этого что нужно быть? Что нужно делать? Во-первых, нужно вам быть грамотным. Поэтому сейчас вам нужно поступить, как я поступал в университете. Начинать учиться, а расчет заниматься. 1 Тимофею. Так, какая там глава? 2:15, да? 4. А что там написано? Да, вникай в себе в учение, чтобы быть неукоризненным. Там, где, какой там Тимофей? А? Не это. Да, я хотел 2 Тимофей 2:15. Конечно, можно тоже написать 1 Тимофей 4:16. Второе Тимофею 2:15 говорит: старайся представить себя Богу достойным. Если ты лидер, ты должен представить себе Богу каким? Достойным. Богу и людям тоже достойным, а то позориться будет. Делателем не укоризненным. То есть не укоризненным делателем, надо представить себя. Верно преподающим слово истины. Это роль лидера. Лидер должен быть таким человеком, который преподает слово истины верно. Который не укоризненный.
A если вы не укоризнены, вас нельзя ни в чем укорить и так далее, упрекать, то вы можете отвечать на такие доктринальные вопросы без никаких проблем. Вы можете подчеркнуть, что главное, что меньше главное. Если вы достойный труженик, то вас ничего не будет смущать. Поэтому мы задаем экзамены, поэтому мы задаем вопросы вам, чтобы вы стали такими служителями. Это вам надо, не учителям надо. 1 Тимофею 4,16 также. Вникай в себе и в учение. Занимайся этим постоянно, ибо так поступая, и себе спасешь, и слушающий тебя. Спасение есть в этом, в том, что мы грамотными, в том, что мы занимаемся постоянно. В этом есть спасение. Однако, второе, что нужно сделать, это первое, что нужно сделать, то есть нужно быть грамотным, неукоризненным, делателем, постоянно заниматься и верно преподавать слово истины. Второе, что нужно понять, делать лидеру, что когда вы сталкиваетесь с людьми, которые любят спорить или имеют какие-то доктринальные разногласия или расхождения с вами, когда вы сталкиваетесь, даже в вашей команде, иногда в вашей команде приходят люди из других мест, и у них другое понимание той или иной библейские истины и доктрины, то, конечно, вы должны быть грамотны, чтобы знать, где истина сами, а то вас запутают сами. Что тогда за лидер, если тебя уже сбил с дороги? Ты попадешь в лжеучение и заблуждение, и все. Ты не можешь вести людей, а то ты поведешь в заблуждение. Поэтому это есть номер один, что нужно делать. А второе, что нужно делать, это иметь выдержку, как это сказать, иметь терпение, способность терпеть других, как это сказать, перенести других, вместить других, вот слово, которое я скажу, да. Вместить чужое мнение, вместить, понять, где есть главное, понять, где второстепенное, и понять о том, что, несмотря на наши расхождения, что мы можем еще работать вместе. Если мы все ищем Царство Божие, если мы все ищем цели Христа, прославить Бога, то лидер должен не быть таким реактивным, как вам сказать, он должен быть более терпеливым другим мнением, другим взглядом. И, если это не заблуждение, конечно, если это не какие-то основополагающие доктрины Христа, которые человек отвергает, то нужно научиться быть терпимым другим, даже порой мнением, которые не соглашаются с твоим представлением и мнением. Надо просто понять, что самое главное, надо уметь определить и сделать, подчеркнуть самое главное. И говорить, что если мы все согласны в самое главном, то мы можем работать вместе. Мы не позволим разделить нас мелкие вещи. Это непонятно, что я это сказал. Даже порой где-то в Библии написано, что хорошо, если среди вас будет разногласие, потому что это необходимо, чтобы искусственно выявиться. Разномыслие, да. Так что разномыслие нормально порой, чтобы искусственный из нас был. Так что это нормально, это ничего страшного. А есть некоторые люди, которые вообще разномыслие не могут терпеть. То есть они такие защитники Отечества настолько, что даже оружие готовы брать в руки и на джихад отправиться. Конечно же, мы не можем согласиться с вещами, которые отрицают, доктринами, которые отрицают личность Христа, божественность Христа,
троичность Бога, то есть, все эти... Вы знаете, что такое апостольские символы веры? Вы не знаете, что это такое, да? Но то, что мы поем в православной церкви, в хоре, верую в единого Бога, Отца, Сына, да? Кто знает это символ веры? Вы можете цитировать его? Могу на украинском. По-русски кто может? Веру во единого Бога. Верую во единого Бога, Отца Вседержителя. Так, это первое. И во единого Бога Иисуса Христа, Сына Божьего. Не, это нет. Следующее. Правильно? Да. И Духа Святого. Вот. То есть Бога Отца, Сына и Духа Святого. Если кто-то не верит в это, вот почему мы говорим, что эгоисты. Нет, это не все. Вот почему мы говорим, что эгоисты, они сектанты, потому что они не верят, что Бог, и что Иисус Христос это Бог. Они отрицают божество. И мормоны тоже. Дальше. Забыл. А чего ты поднял руку-то? Нет, следующее. То есть, чтобы эту молитву цитировать. Нет, это другое. Я хочу, чтобы мы сначала цитировали эту молитву. Ну, тогда мы на украинском будем его читать. Віру в єдиного Бога, Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, від Отця рожденого першого. Вот. Второе, что нужно верить, это непорочное рождение. Непорочное рождение и Дева Марии, то есть непорочное рождение Иисуса Христа, Дева Марии. Что Бог пришел во плоти, короче. Що родився від Діви Марії, розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті. Розп'ят був за нас при Понтії Пилаті, страждав і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння, однакова слава, що говорив через пророків в єдину святу соборну апостольську церкву. Не, это уже не то. Да, это то, конечно, но это уже добавка, это самое, наши. Где у вас там написано? Откуда вы взяли? Так, считайте. То есть нашего Спасителя. Если человек не верит, что Иисус Спаситель, то вообще разговор с ним тоже вести не надо. Ну, то есть некоторые вещи, которые человек может отрицать, и с ним вообще говорить не надо. Он не верит, что Бог Отец, Сын и Дух Святой – это Божество. Не верит в святое рождение от Девы Марии. Не верит, что Иисус Спаситель. Ну, зачем? Пускай он не то, что эгоистом идти. Пускай вообще Кришнаите пойдет. Или магаведистом. Дальше. Если человек не верит в святое зачатие и беспорочные роды Иисуса Христа, то вообще, он не христианин, вообще с ним не надо вести разговор. Дальше. То есть, если человек не поверит, что это Бог зашел во плоти, превратился в плоть, то он не может, вообще с ним не надо говорить ничего. Если он не верит, что жизнь, он не верит в жизнь, он не верит в рождение, святое рождение и жизнь, и воскресение Иисуса Христа. Это три вещи. Тем более, если человек отрицает воскресение Иисуса из мертвых, то не надо с ним разговаривать. Если человек не верит в том, что Иисус, который вознесся, который поднялся, вернется за церковь, то с ним не надо говорить, что он вернется еще раз собрать и живых, и судить, и живых, и мертвых.
Если человек не верит, да, в Святого Духа. Если человек не верит в церковь, что церковь это единая, по всей вселенной, вселенная церковь. Что это обозначает, что я верю в Святую Церковь. Имеется в виду, что люди должны верить в том, что все, кто верят в это все, кто принял Иисуса Христа своим Господом и Спасителем, кто спасен, они есть счастье в церкви. А если кто-то скажет, что нет, я отрицаю все, никто из вас не спасен, вот только мы еще не Христа спасены. Церковь Христа какие-то говорят. Вот мы единственные, кто спасен. А вот ни православные не спасены, ни харизматики не спасены, ни баптисты не спасены, ни пятидесятники, ни католики тем более, а православные вообще они то есть и мы единственные. Вот только наша церковь, это то же самое, что мы говорим, только наша церковь спасена. Ни победа, нигде, ни слово жизни, ни слово, живое слово, никто другой не спасен. Вот только мы знаем. Как только что вы найдете таких людей, которые так говорят, знаете, что это заблуждение. Церковь, она универсальная. Церковь, она вселенская. Если кто-то не верит в спасение грехов, воскресение из мертвых и жизнь вечную, то вообще о чем с ними говорить? То есть, кроме вот эти основополагающие истины и доктрины Бога, то есть Библии, христианства, остальные можно найти общий язык. Кто-нибудь понимает меня или нет? Окей. Что? А? Конечно, но чтобы переубедить, вам надо больше знать, чем он. Но самое главное в том, что вот то, что брат хочет сказать. И третий шаг, то, что вы должны запомнить, это то, что когда вы лидер, нужно обязательно стараться сохранить единство веры. И не искать то, что нас разъединяет, а искать то, что соединяет. Брат хотел цитировать цитат святого Августина, как раз, который подходит туда, последний пункт. Святой Августин говорил, что в главном единство, во второстепенном терпимость, во всем остальном любовь. То есть, Не, он не понял. Ты неправильно сказал. Во второстепенной свобода и во всем любовь. Вот. А как ты сказал раньше? я терпимость сказал. Не терпимость. Первостепенное, самое главное, первостепенное единство, говорит святой Августин. Самое главное, в главном единстве, в второстепенном свобода, должна быть свобода духа, то есть все должны к свободе призвать нас Господь. И во всем любовь. Вторая проблема, с которой вы будете сталкиваться, хотите или нет, это проблема неверности. Это часто одно из самых распространенных проблем в лидерстве, в любом христианском, нехристианском, верующими, неверующими. Неверность. А куда я говорю? Ну, как-то вчера решили этот вопрос, значит, нужно тоже решить сегодня. То есть вторая проблема, с которой вы будете сталкиваться, это проблема с неверностью. Проблема неверности – это одна из самых распространенных проблем, с которыми приходится лидерам сталкиваться. И это, наверное, порой одна из самых болезненных таких то, что тяжело выдержать и тяжело, очень болеющая проблема. Вот эта сторона проблема, когда неверность, особенно со стороны своей команды,
или со стороны людей, которые ты воспитывал или поднимал, и ты, в кого ты вложил много чего. Если эти люди предают или не получают неверные тем заданиям и те постановки задач, которые вы ставите им, очень многие лидеры спотыкаются на это. И очень многие люди разочаруются и разбиваются. Неверность. Но вы, друзья, как обученные, должны быть подготовлены в этом деле, чтобы это не разбило ваше сердце. Это нормальное явление. Не все есть дети Божьи, некоторые из них есть животные по своей сути. И вы должны просто понять, что не все взрослые, не все, не то, что совершенны. Ладно, понятно, что не все совершенны. А не все имеют зрелости, не все имеют зрелые, не все имеют зрелости, чтобы понимать важность тому, что нужно держать слово, нужно быть верным. Вообще-то поймите, что это проблема духовная. Когда нет верности у людей, которые с вами работают, когда люди могут подводить, когда люди могут обещать не сделать, да? Когда люди вас ставят, да? Когда люди вам говорят одно и сами делают другое, или еще думают третье, да? То это проблема духовная. Проблема духовная. В чем духовная? Это значит, что у этих людей не хватает то, что мы называем не даров, а плодов Духа Святого. И если вы замечаете такие вопросы, такие проблемы в своей команде, очень важно, чтобы вы обратили внимание на это, и чтобы вы начали воспитывать людей и обучать их больше того, чтобы они развивали и уделили внимание на развитие в себе плоды Духа Святого. Это вопрос характера. Многие люди приходят к Богу за благословениями. Многие люди приходят к Богу, чтобы получить что-то для себя. Исцелиться свои болезни, чтобы решили свои их проблемы и трудности, да? Чтобы, они больше сосредотачивают внимание на эти вопросы. То есть, чтобы получить что-то от Бога, благословение. И зачастую не обращают внимания на то, чтобы превратиться в образ Христа. То есть, и они не занимаются над собой. Они приходят в церковь, нравится слушать хорошие проповеди, нравится им, проставление и так далее, получить, что-то приятное, но они не любят себя ломать, потому что ломки все равно неприятно для любого человека. Все равно меняться и работать над собой, это все равно какой-то труд. И очень часто, даже иногда мне недостаточно, некоторые лидеры и пасторы недостаточно уделяют внимание вопросы характера людей, по вопросы о том, чтобы люди менялись, вопросы святости и праведности, вопросы плодов Духа Святого. И из-за этого люди становятся поверхностными верующими, которые только ищут благословение и только ищут что они могут с Бога выдрать с Бога, чем как Бог мог бы их менять. Это понимаете или нет? И это большая проблема. И когда вы имеете группу как лидер, да, или команду, знаете, что самое главное, это не дары Духа. Что такое дары Духа? Это слово знания, исцеление, благодать и так далее. А самое главное у человека – это плоды Духа. Почему? Потому что дары Духа, дары,
Это то, что Дух Святой сам тебе дает. Тебе не надо трудиться, чтобы это иметь или получить. Плоды, тебе все равно нужно... Ты же не пишешь ничего? Почему пишу? А где плоды? Плоды? 9 плодов Духа. Ты не пишешь. Не искать в людях не дары, а плоды. Это важный элемент. So, люди приходят к Богу, они ищут, говорят, о, я хочу иметь помазание, о, я хочу исцелять людей, о, я хочу... не издеваться, может быть, даже искренне, хотя служить Богу. Я хочу помочь людям исцеляться. Я хочу пророчество, я хочу... Благие вещи. Но это же только дары Духа Святого. То есть не надо особо... Бог сам дает, и все. Да. А вот тут, когда речь идет о плодах Духа Святого, это нужно понять, что нужно себя ломать. Кто помнит, какие эти плоды Духа Святого? Он говорит, что 9 плодов Духа Святого. 9 знаю. Любовь. Он не знает, говорит. Зачем тогда вообще быть в христианстве? Все знают дары Духа Святого, а плодов никто не знает. Это серьезная проблема. Сколько? Ты говоришь 9, да? Не 9 плодов, а 9 даров. Это любовь, радость, мир, долготерпение, благость, милосердие, вера, кротость, воздержание. Еще раз. Любовь, радость, мир, долготерпение, воздержание, благость, милосердие, вера, кротость. Ну, только немножко. А я все вроде бы назвала, нет? Галатам 5, 19. Любовь, радость, мир, долготерпение, благость, милосердие, вера, кротость и воздержание. Когда у людей нету этих вещей, или они не обращают на них внимание, достаточное внимание, и не работают над собой, чтобы воспитывать, и чтобы культивировать это в себе, это большая проблема, друзья. С этими людьми у вас постоянно будут проблемы, потому что у них не будет характера Христов. Чего не будет? Характера Христова у них не будет. Ты посмотришь на них, поют, как ты тоже поешь, танцуют и пляшут, как и ты. Но когда дело доходит до дела, раздражаются, обижаются, обманывают, не держат слова. Это большая беда. Это что? Что-то никто не понял. А когда плодов отсутствуют, значит, их характера нету. Это значит, что человек остается почти такой неизмененный, как он пришел из мира, так и остался, лишь бы, может быть, только поверхностный. Вот теперь нахватал новый словарный запас христианский и бросает туда-сюда, направо-налево, и все. А это не подтверждение ничем. Это беда. Серьезно. Кто знает таких верующих? Вам повезло, что вы еще не знаете таких. Потому что полно таких, которые бродят вокруг церкви, вокруг ее около. Такие люди причиняют боли другим и не замечают его. Такие люди наступают на других и думают, что ты хочешь? Не извиняются. Прикрываются громкозвучными фразами христианскими. Это большая беда, когда люди не понимают,
что они приходят в Царство Божие прежде всего, чтобы уподобиться Христу. Чтобы у них было долготерпение. Чтобы у них было мир. Вы понимаете меня или разговариваете? Ты говоришь таким людям какие-то истины, а они тебя будут еще с тобой будут спорить. И стараться оправдать себя, свои несостоятельности. Но как лидер, вы понимаете, что вам надо заниматься с такими людьми. Вам нужно обязательно воспитывать ваших людей в характер Божий, характер Христов, плоды Духа, чтобы было. Что толку быть христианином, если не похож на Христа? Что толку быть христианином, если не формировать христианский характер? Так что лидер должен это заметить и работать над этим. Если вникать в проблемы людей, которые подводят других, которые обещают и не делают, если вникать в проблему неверности, да? Что человек неверный, вопрос, который вы будете все равно сталкиваться. Иисус говорит о верности, пускай ваше да будет да, и нет будет нет. Все остальное это от лукавого. Объясняю, вот я не пришел, потому что вот тетя приехала, вот, опоздал на машину, автобус пропустил. Это уже все лукаво. Всякие попытки говорить вверх, почему я оправдывался, это уже лукаво сразу. Чтобы вы сразу знали, он оправдывает, это уже лукаво. Да, или нет. А все остальное, вот, не успел, вот, проснулся поздно, потом купался поздно. Это все ерунда. А вот когда такая проблема есть, неверность, это вообще-то кроется, когда предательство такое есть. Это же предательство тоже. Неверность, предательство, обман. Потому что, почему это предательство? Как ты можешь человеку говорить одно, что я сделаю, и ты не сделаешь? Это предательство. Как ты можешь кому-то обещать, взять на себя конкретное обязательство, что будет, сделай все. И все, не сделал. Это предательство, ты подводишь человека. И как это называют? Почему такие вещи бывают? Очень часто это потому, что у этих людей есть какие-то неисцеленные раны внутри самом себе. У них обычно, если вы расследуете это дело, у них обычно глубоко в них сидят какие-то неверия в других, недоверие другим. То есть какие-то сидят внутри них какие-то огорчения на какое-то разочарование, какие-то несостоятельности, какие-то невеличенные прошлое. И таких людей надо просто посадить их и над ними работать глубоко копаться в них. Помочь им разобраться в себе и меняться в образ Христа. Или непонятно, что мы говорим?